Там будто бы разбой пожарной машины. О, газ начался. Машины припарковали, видишь? На аварийку. Я думаю, под мост заехал. Дорогу град сильный. Сколько просто не успевает. Река, да. Сбоку реки прям такие волны. Вот это воды тут. Свободно. Потому что они все остановились. Блин, бедные женщины. Мама, едем в страну. Мам. Да, зайка, едем. Ну все, прошло вроде, да? Ну не, а вон медленно тоже голову свой-то.